Снимаем репортаж о первом снеге. Кот уже ходил в заднюю дверь, и ему не понравилось. Он решил прийти в переднюю дверь. И тут тоже снег. Иди давай. Утром кот принес налыпы. Я к такому готова, иди сюда. Да иди давай, ты мутант. А этот опытный пришел уже весь сугробчик. Сугробчик. Сидишь. Что, домой хочешь? Побежали домой.